Илья Азар, у нас есть на звезду. Илья, добрый вечер, слышите меня? Да, здрасте. Я правильно понимаю, что вы были сегодня на заседании Донецкой самопровозглашенной республики? Да, был. Расскажите о своих впечатлениях, как это все выглядит и о чем говорили, какие решения принимали? Ну, собственно, основное решение-то они приняли еще вчера про референдум и про, в общем, про этой республики. Поэтому сегодня они в основном даже не поделили, а только готовятся делить комитеты. И в конце удалились на некое внутреннее уже совещание без прессы, где будут делить комитеты, э, власть комитета. Хотя, в общем, не очень понятно, как, зачем это надо, учитывая, что никакой реальной власти у них, как вы сами понимаете, нет. Ну, виглядати. Ми пер... спробуємо перепідключитися, скажіть на мені. Так, ми спробуємо зараз ще раз набрати Ілю. Нагадаю, Ілля за журналіст радіостанції «Ехо Москви. Він був сьогодні. Він був на засіданні самопроголошеної Донецької республіки, яка проходить в захопленні сепаратистами обласній державній адміністрації. Вони там відправляють у відставку обласну СБУ, прокуратуру і так далі. МВС, і також там звернулися. Звернулися наскільки я розумію до Росії. Хочуть, зокрема, приєднання до митного союзу. Е, отже, отже, чи є в нас можливість поспілкуватися з е, кореспондентами Москви? Зараз намагаємося з'єднатися. Так. Так, Ілля, е, ви, ви опять з нами була, була плохая связь. А. Ну, что вы хотите, это еще уже не совсем Украина, еще и не Россия. То есть вот такие впечатления. А как, как, как вообще смотрятся эти люди, как они выглядят, как, какие, какое впечатление производят? Кто эти люди эти? Так долго да, говорил, видимо, ничего сегодня было не слышно. Но люди, вы имеете в виду на площади или конкретно в руководстве, так сказать, этой республики? Ну, прежде всего, прежде всего, конечно, если говорить о людях, которые на площади, то это насколько, насколько подтверждается какая-то информация, что там могут быть, например, выходцы из приграничных регионов России? Вам удалось? Ну, вот это, как бы, это обсуждается уже месяц, да, еще когда были аналогичные события, которые возглавлял такой человек по фамилии Гурьев, тогда да. активно разговаривали говорили о ростовчанах, да, которые понаехали в Донецк. Но ну, я там видел лично некоторых э, людей из России, даже просто знакомых мне, там, лидеров таких э, прокремлевских движений националистического толка, видел там нацболов, э, ну и, собственно, их, мне кажется, все видели, да. Но я не тогда был не уверен в массовости, и сейчас очень не уверен в массовости этого десанта. Я думаю, это отдельные некие товарищи, которые, возможно, даже по собственному Желания приезжают. То есть, какими, знаете, у нас, когда какие-то массовые митинги с активистами происходят, у нас они всегда стоят. Ну, у вас, кстати, тоже на партии региона с табличками, там такой-то регион, знаете, все вокруг как бы толпятся. Ну, то есть, э, каких-то групп э, людей из России я там не видел. Сегодня вот они, чтобы, так сказать, оправдать эти слухи, все массово значит, показывали на камеру украинские паспорта, которые, значит, у них есть с ну какой тогда там много людей с украинским посетом. Мне кажется, это факт. Ну просто интересно поддерживать насколько серьезно есть появляется на по вашему мнению поддержка ну вот, обычных граждан Донецка или все-таки Донецк в основном спитает какие-то радикальные маргиналы, я не знаю. Какое у вас впечатление, ваша оценка? Ну, вы знаете, понятно, что в общем, ни в какой революции, в том числе и на самом деле в Майдане, да, там большая часть людей не участвует. Да. Она может и поддерживать из дома, а может и не поддерживать из дома. Но там, стоять на площади, особенно в рабочий день, готовы очень немногие. Да. На том же Майдане стояли в основном люди из Львова, да, приехавшие. А здесь... Собственно, днем стоят там много пенсионеров, пенсионерок, и какой-то молодежи такого студенческого возраста. Не уверен, правда, что они учатся в институте, ну, там, по положено, да. Э, поэтому публика в основном такая. Ну, есть какие-то мужички там средних лет, может, безработные, знаете, вот тут с работой тоже проблема есть. Э, поэтому, как бы, интеллигенции тут, ну, не видно, да. все остальные, это классы, социальные группы, мне кажется, представлены. Вопрос в том, что как бы это не очень, не выглядит не очень массово, то есть там днем стояло 500 человек, утром 300, вчера ночью, там, не знаю, 700-800. Я так понимаю, пики, в общем, находятся на выходные, но все равно это не весь город, да. Ну, а вот эти люди, которые сейчас остаются в ОДА, они же заблокированы, насколько я понимаю, силовиками, какие у них там настроения, они там с оружием, они готовятся отбивать штурм. К чему это все идет, по вашим ощущениям? Ну, вы знаете, как бы, насколько я понимаю, что он должен был быть вчера ночью, если бы не вмешательство господина Ахметова, возможно, штурм бы и был. Мне кажется, там, я так понимаю, что в соседних областях там поактивнее действовали силовики. И в Донецке, судя по разным сообщениям, в общем, был, приехал спецназ и был, в общем-то, готов, да, к этому даже освободили СБУ. Но как-то при подсвечении Ахметова решили не эскалировать, да, ситуацию подождать, непонятно, правда, чего. А, поэтому, ну, что касается того, что там здесь штурм, это, это как бы, не, не очень трудно, мне кажется, специалистам. Потому что людей внутри не то чтобы много, это даже не про спилки, да, там, не знаю, так трудно, трудно посчитать, но так, человек 200, я думаю, максимум там внутри, а то и меньше. И, ну, у кого-то обрезки труп, у кого-то дубинки. Ну, в общем, как бы они по экипировке очень напоминают э, Майдан там первых, Э, периода Грушевского, да, э, каски, э, они разбивают брусчатку, э, построили баррикады довольно-таки невеликие не по размеру. Вот. Но что касается серьезного оружия, то я его не видел, хотя как бы случаи об этом есть, но они и на Модан были. То есть понятно, что может оно и есть, а может его и нет. Ну, то, что знать-то. Да? Ну, вот эта вот информация, что там призвали женщин оставаться на случай штурма, быть каким-то живым щитом, это как раз то, что диссонирует с тем Майданом, Евромайданом, когда всегда в случае обострения женщин просили отойти. Это немножко сексистский, наверное, подход, но тем не менее, вы знаете, то есть, мне интересно, где здесь... То есть, если по, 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 по форме это похоже, похоже ли это за духом на тот Евромайдан, который начинался, например, на Грушевского в этой уже фазе? Ну, Это, это больше, что вы оттуда видели. Собственно, доверие Твиттеру надо осторожно относиться. Я, честно, не слышал, но я, естественно, там не голосовочно нахожусь, возможно, там в таком образовали. Женщины там есть, но их просто там физически достаточно много, и ночью они действительно, как бы, я видел, стояли почему-то, как бы, в линия линии обороны была составлена из обычных людей. Я не знаю, может быть, они по собственному почему-то Честно сказать, могу сказать. Но что касается духа, ну, Дух, наверное, другой, но в том смысле, что, не знаю, не поют, да, каждый час. Ну, то есть, печат Россия, Россия, там, э, ну, дух какой-то другой, но все равно тоже что-то такое есть. Не просто так они стоят. Говорят, что за деньги, но, опять же, это обычно говорят всегда, собственно, про Майран так говорили. Ну, я вот не видел, что им денег давали, может, кто-то и дает, не знаю. Они сами это с возмущением утверждают. Спасибо. Илья Азар встречался до нас с Донецка.